Добрый день, сегодня у нас на дефектовке Nissan X-Trail вариатор GF011. Пробег автомобиля 305 тысяч. Обнаруживаем задранный клапан масляного насоса, задранную солнечную шестерню, изношенные диски сцепления. Гидроблок был загрязнен, а соленоиды не прошли тест на гидростенде. Весь комплект под замену. При разрезе гидротрансформатора обнаружили изношенную фрикционную накладку. Цена ремонта 195 тысяч.